Пишу я вам, пока я молода, пока полна любви к вам и заботы. Пока прощать пыталась вам сполна всю эту мелочность и сводки счета. Пока во мне надежда есть и вера, ваше слово или дело. Пока за стол могу я вместе с вами сесть и говорить о вечном, без предела. Пока с эгоизмом состою всего на треть, но цинизмом дело не пахнет. Пока умею ждать, ценить, терпеть, пока во мне древо любви не чахнет. Еще имею внутренние силы, чтобы не делить вас на плохих или хороших. Еще мне своды этой жизни милые, учить закатами ошибок прошлых. Пока не обязуюсь чьим-то флагом, нет звона орденов нагрудных. Не отдаю я честь кому-то одним махом, не состою я в партиях и сборах нудных. Пишу я вам, пока молода, не сломлена, не взята оболчением, чтобы стрелять вам в спину без труда, после кричать монашеским молчанием.